привет, ребята! Почему-то у меня камера очень мутная. А, все. Короче, сегодня я буду вам немножко рассказывать, немножко про свой канал. Ну как, вообще сегодня я хочу купить очень-очень много собак, потому что у меня есть как бы время это все сделать и купить. Сейчас я пойду забирать всех собачек. Только я буду по одной забирать, потому что у меня мало переносок. Ну, у меня одна переноска. Я или сейчас закажу еще одну переноску, или пока она одну буду забирать. Ждите. Короче, ребята, я уже как бы купила ее, и я не хочу переворачивать руку, потому что у меня для вас сюрпризик. Могу вот так прям так вот кусочек, видите? Кусочек, он там. Блин. Сейчас. То, вот, вот видите вы немножко ее. Её... Сейчас будем открывать собачку собачка Давайте я поставлю. Здесь у меня, конечно, вот, я могу эту шлейку, потому что да, я и взяла шлейку. Открываем и вытаскиваем собачку. И это такой красивый доберман. Да, я взяла добермана. Почему я взяла э, Добермана? Потому что доберман, как бы вот я могу вот так вот прикрыть, вы можете посмотреть на его мордочку. Ее и так, конечно, видно, но вот такой доберман. Вот такой сзади, вот такой спереди. Очень красивый, милый доберман. Мне он капец как нравится. Очень прикольный, прикольные у него ушки. Скоро я буду заказывать еще собак, ждите. Подождите, я вам еще не показала шлейку. Сейчас будем одевать для него шлейку. Вот так вот, одеваем шлейчку и сзади. Конечно, криво, но как-то, хоть как-то, потому что криво шлейка надета. Вот такая шлейчка на собачке. Она желтенькая, очень красивая. Есть сзади вот крепежи самые, сами вот крепежи. И вот тут еще крепежи, чтобы открывать-закрывать шлейчку. Вот такая шлейчка. Дальше я пойду забирать еще собачек. Ждите, я сейчас пойду забирать собачек. Ребята, в камере будут стоять все собачки, какие я заказывала, пока вот стоит одна. Вот мы уже вторую купили, сходили. Ну как? Я, э, я как бы их купила, просто мне приноски поддавали, из-за этого они одинаковые. Или нет? Нет, это одна приноска. Ну, короче, без разницы. Тут у него с лапкой. У лапка приклеилась. Вот так вот. Слабкий. А, вот что слабкой. Все. Только я шлейку забыла вам э, показать Можете пока посмотреть на него Вот так я его подальше поставлю Можете пока посмотреть на него А я сейчас Сберу шлейку У него шлейка обычная Не сложная совсем Прям совсем присовсем. совсем Мне просто заходили, из -за этого были ля -ля Это маламут. Вот такой собакин. Вообще, говорили, что. Ш... Говорили, что это. Ну, казалось, что это не маламут, а хаски. Но я, вс... я все-таки думаю, что это маламут, потому что он очень здоровый и больше из-за добермана. Вот такой маламут. Можете, вот, подивиться на его мордочку. Дуже красивый маламутик. Мне дуже-дуже нравится. Мамучик прикольний. Його теж ставимо на фон. Ой, я на нього шлейку не вділа, зараз удім шлейку. Спеціально, щоб не казали, що я не купила їм шлейки. Я все їм купила. Просто я не хотіла вам показати, щоб могли б би... побачити моє лице, але ви і так його бачили. Ось така шлейка. Синя шлейка, Обычно. синя шлейка без узорів. Зоді так. Якщо що, от за хвостом, така сама же. От. Могли подивитися. Ставимо їх на фон собачок і зараз буду забирати другу. Просто ми їх недалеко забираємо, І з цього я можу ходити Вот. Вот так. Все, на фоні вони будуть стояти Ждіть, поки я прийду. Я можу даже вот так мабуть, зробити. Сейчас. Вот так я можу зробити. Все, ждіть, поки я прийду. Я пішла забирати ще одну собаке. На... Или подождіть. Ну, короче, я забрала вот такого Майнкуна. Кто не бачил его? Такий вот Майнкун. У него вот так вот поднимается головка и тут мордочка. Такий вот Майнкунчик. Ой, блин, Ты не могу поставить. Вот так вот, все. Я пришла забрать еще одного песика. Я вам скажу эту породу. Это Акита Ину. Я забирала Акиту. Очень хотела ее. Ну, дуже хотела. Акиту я не буду пока показывать. Дивите лучше на переноску, а я заберу Акиту. И Акита у нас вот такая. Акита! Подивите, какая Акита. Мне прям она капец нравится. Дуже мила, рыженькая Акита. Сзади она вот такая рыжа вся. И сама Акита вот такая. Все собачки такие. Вот, навіть тут а такий він можу положити, він не лягає чого. Е, цей вот такий ззаді. А мейнкун вот такий, як і спереді. Всі собачки і котики, яких я заказувала. Е, звісно же, є у нас наша ця австралійська вівчарка. Ну, це всі собачки, які я і котики купила. Давайте сейчас их посадим в домики и подивимся, как они будут себя вести. Ой, точно, я же вам шлейку для Акиты не показала. Сейчас будем вдевать шлейку для Акиты. Давайте я уберу их. И будем вдевать шлейку для Акиты. Для Акиты у нас очень-очень красивая шлейка. Не знаю, чего для тих была такая. Но ну, а для Акиты прям ужас, как красиво. Она мне прям очень нравится. Красивая шлейка для Акиты. Удеваю шлейку Акити. Поки не знаю, як його назвати. думаю його назвати Чарлі, Бо дуже красиве ім'я для такого песика. Чарлі. Не знаю, мені дуже підходить це імя для цього. Ви могли побачити моє лице тільки ж. Блін. Нічого, бачите, моє лице мені подразниця. Ти там ідеш? Йду, собаки. Шлейка надевается. надевается. Она криво надевается. Удива. Вот такая вот шлейка на Акита. Шлейка, ой. Вот такая вот. Сзади, спереди. Дуже красивая шлейка, мне дуже нравится. Я ее снимаю на Акики. И уже наши все котики собачки поели. Но, э, вам так скажу, наша овчарка австралийская покусала Джек нашего патрона. Вот да, там все шлейчки можете видеть. Я вот все собачки. Я их сейчас сажу в домик. Акиту. Ну, сейчас у меня просто тут мало места. Акита! Я пока его буду называть Акита, потому что он вот... Вытворя что-то Это Акита. Э, Боже, Акита. Ставим нашего добра. Ну, котик хай тут будет. С нашим маламутом лежать, отдыхают. Я сейчас и Акиту положу сюда. Акита, что ты про кусобочина? Акита и Добер. Все лежать. Я сейчас каждому по игрушке дам, если что. Я всем дала по игрушке. У этого пулер. Потом курочка. Морковка. Пулер. Мячик. Канатик. И косточка. Ну, не косточка. Потому что я косточку потеряла. Э, боже, палочка. Все, а сейчас я буду пробираться тут у них и заказывать новых собачек. Тут будет состоить аккуратненько. Сейчас будем тарелочку работать и всякое такое Ждите продолжение.